Bien. Je ferai une intervention relativement courte et convergente avec celle d'Alexandre Chirov. У меня выступление относительно короткое и близкое к тому, о чем говорил Александр Широв. En introduction, je voudrais revenir sur les premiers chiffres qu'il a présentés. В качестве введения я хотел бы вернуться к первым показателям, о которых он говорил. Les statistiques qui sont fiables sont en réalité les statistiques de décès. Надежная статистика – это статистика смертных случаев. Parce que les statistiques de cas confirmés dépendent beaucoup trop de la disponibilité des tests. Потому что статистика заражаемости очень во многом зависит от наличия тестов. Les statistiques dans tous les pays, les statistiques de décès dans tous les pays sont sous-estimées. Во всех странах статистика по смертным случаям занижена. Pas pour des raisons politiques, mais pour des raisons, je dirais, pratiques et techniques. Не по политическим причинам, а по техническим и практическим причинам. Par exemple, en France, on n'a pas tenu compte des personnes qui sont décédées chez elles. Например, во Франции не учитывали смертные случаи, которые произошли дома у людей. Ce qui fait estimer par les spécialistes le nombre de décès à 38 000 en réalité. И на самом деле специалисты оценивают численность смертных случаев 38 тысяч. Il doit y avoir le même problème en Russie. Наверное, в России та же самая проблема. Ce qui devrait nous mettre un chiffre de décès réel entre 16 000 et 18 000. Тогда в реальности количество смертных случаев должно было бы составить от 16 до 18 тысяч. Mais ce qui veut dire qu'en Russie, il y a eu 4 fois moins de décès par rapport à la population qu'en France. Но это означает, что в России количество смертных случаев в 4 раза меньше, чем во Франции по сравнению с общей численностью населения. Ce qui donne une idée de la sévérité de l'épidémie en France. Это позволяет получить некоторое представление о том, насколько серьезной была эта эпидемия во Франции. Et c'est cette sévérité de l'épidémie qui a conduit à ce que la France adopte, même si elle l'adoptait tardivement, une politique relativement stricte de confinement qu'elle a poursuivie pendant 8 semaines. И именно эта серьезность эпидемии привела к тому, что Франция, хотя и с некоторым запозданием, стала применять политику жесткой самоизоляции в течение 8 недель. Alors, premier point, il y a eu une sous-estimation de l'impact économique du Covid-19. Ну, во-первых, экономические последствия коронавируса, эпидемии коронавируса недооцениваются. L'ampleur initiale de la crise a été sous-estimée, contraignant le gouvernement à réviser constamment ses projections. Изначальный масштаб кризиса был по оценкам занижен, что привело правительство к постоянному пересмотру своих прогнозов. Les projections qui ont été publiées par le ministère des Finances et par le ministre Bruno Le Maire en mars et encore en début avril étaient comprises entre 6 et 7%, moins 6 et moins 7%. Прогнозы Министерства финансов и министра финансов Бруно Ле Мэра в марте-апреле составляли от 6 до 7%. Alors que depuis 2 semaines, il est plutôt sur un chiffre de moins 11%. А в течение последних 2 недель стали говорить об 11%. L'OCDE, le Fonds monétaire ont aussi sous-estimé l'impact de la crise. ОСР и МВФ также недооценили воздействие кризиса. Publiant des chiffres fin mars entre moins 3 et moins 5%. В конце марта они опубликовали цифры на уровне -3, -5%.
Et c'est la même chose avec des instituts français comme l'INSEE, qui est l'institut officiel. То же самое произошло и с французскими институтами, например, с ИНСЕE, Национальным институтом статистики, официальным учреждением. L'OFCE, qui dépend de Sciences Po, et la Banque de France. И институтом ОФСЕ, который зависит от Института политических наук, и Банком Франции. Alors, en réalité, on voit ici sur ce tableau les différences, en fait, des divers instituts. В этой таблице мы видим разницу между различными институтами. On voit que dans tous ces instituts, on a fait peser l'essentiel du confinement sur la construction. Но все эти институты относят основную часть потерь за счет самоизоляции на строительство, sur l'industrie sans l'industrie agroalimentaire, на промышленность, не включающую пищевую промышленность, et un petit peu sur les services. И в меньшей степени на услуги. Alors, en réalité, quand on regardait à la fois l'ampleur des chiffres du chômage partiel, На самом деле, если посмотреть одновременно и на масштаб цифр частичной безработицы, quand on regardait des enquêtes sur des panels d'entreprises, на обследование предприятий, выборки предприятий, on pouvait d'ores et déjà prévoir fin mars et début avril que le choc économique serait beaucoup plus sévère que ce qui était anticipé par le gouvernement. В конце марта и начале апреля уже можно было предвидеть, что экономический шок окажется гораздо более серьезным, чем то, что предполагало правительство. Alors, sur une estimation d'une durée de 8 semaines pour le confinement, ce qui a été le cas, vous voyez là l'estimation de l'INSEE et puis les deux estimations que j'avais réalisées et publiées au début du mois d'avril. Вот здесь вы видите оценки для периода самоизоляции 8 недель, оценку Национального института статистики и мои оценки, которые я опубликовал в начале апреля. La banque italienne Unicredit avait fait une estimation qui était nettement plus réaliste, elle aussi, puisqu'elle se situait à moins 9%. Итальянский банк Unicredit также опубликовал свою оценку, которая была более реалистичной, чем французская, на уровне минус 9%. Alors, cette sous-estimation, elle était due à plusieurs facteurs. Такая недооценка связана с рядом факторов. Tout d'abord, une sous-estimation des pertes de productivité liées aux conditions de travail dans les entreprises qui étaient encore en activité. Прежде всего, это недооценка потерь производительности, связанных с условиями труда в предприятиях, которые еще продолжали работать. Et là, visiblement, on n'a pas tenu compte du fait que les retours dans un certain nombre d'entreprises indiquaient que la productivité du travail était très sérieusement affectée par les mesures sanitaires. И тут, судя по всему, не учли того, что многие предприятия указывали, что их производительность труда очень сильно пострадала от введения санитарных мер. Mais il y a une autre cause qui est peut-être même encore plus importante. Есть и другая причина, может быть, еще более важная. C'est la moindre capacité des services officiels à rendre compte du mouvement de réduction de l'activité dans les PME et dans les TPE, alors qu'ils suivent relativement bien les grandes entreprises. Официальным службам гораздо труднее следить за снижением активности в малых и средних предприятиях, чем для крупных предприятий. Alors, cette problématique reste en fait en place quand on regarde la situation dans la sortie du confinement, ce que j'appelle le post-confinement. Ну, эти же продолжают существовать на этапе после самоизоляции, после выхода из самоизоляции. Dans cette situation de post-confinement,
les pertes en productivité continuent de se manifester dans les entreprises. В этой ситуации мы по-прежнему видим потери производительности труда на предприятиях. Autrement dit, ce n'est pas parce qu'une entreprise est sortie du système de chômage partiel, a retrouvé un emploi comme au début du mois de mars, que sa production est la même. Иными словами, если предприятие вышло из системы частичной безработицы и число занятых на предприятии вернулось к уровню начала марта, это не означает, что уровень производства восстановился. Et puis, il y a de nombreuses petites et très petites entreprises qui n'ont pas repris à la suite de la fin du confinement. И кроме того, существует очень много малых и очень малых предприятий, которые не возобновили свою деятельность после выхода из периода самоизоляции. Ce qui fait que une estimation que l'on pouvait faire grosso modo entre le 15 et le 20 mai mettait la perte globale de la production entre moins 10 et moins 12,5%. То есть по оценке, сделанной между 15 и 20 мая, общая потеря уровня производства, общее снижение уровня производства составляло от минус 10 до минус 12,5%. Mais cela a été effectivement très affecté par le processus de sortie du confinement sur lequel je reviendrai. И здесь негативное воздействие оказал сам процесс выхода из самоизоляции, к которому я еще вернусь. Alors, en juin 2020, le Fonds monétaire international a publié ses projections de baisse de PIB pour l'année. В июне МВФ опубликовал свои прогнозы снижения ВВП на уровне года. Nous voyons que pour la France, c'est moins 12,5%. Мы видим, что для Франции это минус 12,5%. Pour la Russie, c'est moins 6,6%. Для России это минус 6,6%. Il est possible que ces estimations soient trop pessimistes. Возможно, эти оценки слишком пессимистичны. J'ai discuté avec plusieurs chercheurs du Fonds monétaire international. Я разговаривал с рядом исследователей из МВФ. Ils anticipent un retour à la normale très lent. Они предполагают очень медленное возвращение к нормальной ситуации. Mais même si elles sont trop pessimistes, elles sont, je dirais, avec un niveau d'erreur qui, lui, est acceptable. Но даже если эти оценки слишком пессимистичны, тут уровень ошибки все-таки приемлем. Alors, vous avez là, justement, les trajectoires de reprise anticipées par le Fonds monétaire international. Здесь представлены траектории восстановления экономической ситуации по прогнозам МВФ. C'est ce qu'on appelle la courbe en racine carrée. Это то, что называется кривая в виде квадратного корня. Vous voyez que pour les économies avancées, on n'a pas retrouvé le niveau du premier trimestre de 2019 au quatrième trimestre de 2021. Вы видите, что развитые экономики не могут достигнуть своего уровня первого квартала 2019 года даже к концу 2021 года. La situation est meilleure pour les économies émergentes sans la Chine. Для новых рынков ситуация лучше, без учета Китая. Qui devrait retrouver ce niveau de début 2019, fin 2020, début 2021. Они должны бы вернуться к уровню начала 2019 года примерно к концу 2020, началу 2021 года. Alors, voilà mes estimations. Вот мои оценки. Et évidemment, on retrouve fondamentalement je dirais la même forme de courbe. Мы здесь видим, естественно, примерно такую же форму кривой. Alors simplement là, je ne me suis pas basé sur des résultats trimestriels, mais sur des résultats hebdomadaires.
Я здесь основывался не на квартальных результатах, а на недельных результатах. Et on voit effectivement qu'il y a une très forte différence entre une hypothèse de retour rapide à la normale, qu'on peut d'ores et déjà exclure, et une hypothèse de retour lent, c'est l'hypothèse 3, l'estimation 3, de retour à la normale très progressif. И мы видим здесь очень большое расхождение между гипотезой быстрого возвращения к нормальной ситуации и третьей гипотезой, то есть гипотезой очень медленного возвращения к нормальной ситуации. Et donc, si cette hypothèse devait se confirmer, eh bien, nous serions plutôt vers les moins 12% à la fin de l'année que vers les moins 11% qui sont actuellement annoncés par Monsieur le ministre Bruno Le Maire. И если эта гипотеза подтвердится, тогда мы будем находиться к концу года скорее на уровне минус 12%, чем на уровне минус 11%, о которых говорит наш министр Бруно Ле Мер. Ajoutons à cela le fait que le tourisme joue un rôle non négligeable dans l'économie française. Добавим к этому тот факт, что туризм играет достаточно важную роль для французской экономики. Puisqu'il représente à peu près 10% du PIB. Он представляет примерно 10% ВВП. Et on voit là qu'il y a une baisse d'activité importante dans ce secteur. И тут мы видим, что наблюдается очень значительное снижение активности в этом секторе. Alors, j'y reviendrai, mais c'est un véritable problème, non seulement à cause de la part dans le PIB, mais surtout de la part dans l'emploi de ce secteur. Я к этому еще вернусь, но это настоящая проблема не только с точки зрения доли в ВВП, но и с точки зрения доли занятости, которую представляет занятость этого сектора. Alors, le deuxième point, c'est que nous sommes en présence d'une réponse insuffisante de la part du gouvernement. Второй пункт. Меры, принимаемые правительством, недостаточны. Et là, en fait, la situation de la France ressemble beaucoup à la situation de la Russie, telle que l'a décrite Alexandre Chirov. Тут ситуация во Франции очень похожа на ситуацию России, описанную Александром Шировым. Alors, le gouvernement a mis en œuvre une large batterie de mesures destinées à éponger les effets de la crise induite par le confinement. Правительство внедрило широкий спектр мер, предназначенных к смягчению последствий кризиса, вызванного самоизоляцией. Il y a eu les mesures de chômage partiel. Le chômage partiel a été largement financé par l'État. Меры частичной безработицы в значительной степени финансировались государством. On estime actuellement son coût à 31 milliards d'euros. Сейчас стоимость этих мер оценивается примерно в 31 миллиард евро. Des aides à la trésorerie des entreprises par des prêts. Помощь в области оборотных средств предприятий за счет кредитов. Et des reports d'impôts et de cotisations patronales. И перенос сроков уплаты налогов и социальных отчислений, уплачиваемых предприятиями. Alors, ces mesures immédiates, elles ont été en fait importantes et relativement correctes, même si il y a des secteurs de la société qui ont échappé à ces mesures. Эти меры были приняты немедленно, они были достаточно правильные, хотя есть ряд секторов, в которых они не применялись. Je pense essentiellement aux travailleurs précaires, aux travailleurs saisonniers et aux très petits entrepreneurs. Я думаю, в первую очередь здесь о сезонных работниках, о работниках, не имеющих постоянного рабочего места, и об очень маленьких предприятиях. Mais les mesures directes de relance restent très modérées au regard de ce qu'ont fait nos voisins. Однако прямые меры по восстановлению экономического роста очень умеренные по сравнению с тем, что делают наши соседи. Alors là, il ne faut pas s'en tenir aux déclarations du gouvernement. Не нужно верить заявлениям правительства. Je signale à Alexandre Chirov que nulle part on ne trouvera 14% du PIB dans les documents officiels.
Я хочу сказать Александру Широву, что нигде вы 14% в официальных документах не найдете. La table de loi, c'est le projet de loi de finances rectificative numéro 3 qui a été déposé au Parlement le 10 juin 2020. Наш закон – это скорректированный проект бюджета, который был представлен 10 июня 2020 года. Alors, les montants provisoires des aides immédiates sont connus. Предварительные суммы непосредственных субсидий известны. Il y a donc les 31 milliards du chômage partiel 31 миллиард на частичную безработицу. qui ont déjà été dépensés. Они уже потрачены. Et donc, on peut penser que d'ici la fin de l'année, viendront s'y ajouter entre 5 et 8 milliards supplémentaires. Ну, до конца года потратят они на это еще около 5-8 миллиардов. Il sera intéressant de ce point de vue-là de comparer le projet de loi de finances rectificative numéro 3 à un éventuel projet de loi de finances rectificative numéro 4. С этой точки зрения будет интересно сравнить скорректированный проект бюджета номер 3 со скорректированным проектом бюджета номер 4. Après, il y a le fonds de solidarité pour les très petites entreprises. Следующая статья – это фонд солидарности для очень малых предприятий. 8 milliards sont prévus, Предусмотрено 8 миллиардов, mais moins de 2 milliards ont été dépensés. но потрачено менее 2 миллиардов. Donc, ce qui voudrait dire qu'il y aurait 6 milliards à dépenser d'ici la fin de l'année. То есть до конца года можно потратить еще 6 миллиардов. Après, il y a les aides aux collectivités territoriales. Следующая статья – это субсидии территориальным органам. Elles sont relativement importantes. Они достаточно значительны. Il n'est pas encore clair si ces aides prendront la forme, je dirais, d'un dégrèvement d'un dégrèvement des collectivités territoriales par rapport à ce qu'elles doivent aux impôts, ou si ce seront directement des subventions. Но непонятно пока, какую форму они примут. Будет ли это просто освобождение от тех налогов, которые эти территориальные органы должны заплатить в бюджет, или же это будут именно субсидии? Alors, le montant relativement important était probablement lié aux élections municipales qui ont eu lieu le 28 juin. Относительно значительная сумма, возможно, была связана с муниципальными выборами, которые прошли 28 июня. Mais qui se sont soldés par une lourde défaite pour le parti du président. Которые привели к значительному поражению партии президента. Donc, au total, en mesure, je dirais, d'aide immédiate, nous avons 43 milliards et demi. То есть всего, с точки зрения каких-то непосредственных мер поддержки, у нас 43,5 миллиарда. Si on regarde maintenant les mesures de relance sectorielle. Теперь, если посмотреть на отраслевые меры восстановления экономической деятельности. Il y a 5 plans qui ont été annoncés. Объявили о 5 планах. Un plan pour le secteur du tourisme. План для сектора туризма. Et il faut comprendre pourquoi. C'est parce que le secteur du tourisme représente 1,5 million d'emplois en France. Почему? Потому что сектор туризма представляет собой 1,5 миллиона рабочих мест во Франции. Et donc, le poids du secteur du tourisme, qui est relativement important dans le PIB, est encore plus important dans l'emploi. То есть вес сектора туризма значителен с точки зрения доли в ВВП, но он еще более значителен с точки зрения занятости. Après, nous avons le secteur aéronautique. Потом у нас имеется сектор авиационной и аэрокосмической промышленности. Et là, il est évident que l'impact de la crise du Covid-19 est extrêmement fort sur ce secteur. Очевидно, что воздействие кризиса на этот сектор огромно.
Alors, il n'est pas clair dans le projet de loi de finances rectificative, il n'est pas clair si les 15 milliards prévus intègrent des mesures qui sont prévues pour les compagnies aériennes. Непонятно в рамках скорректированного проекта бюджета 15 миллиардов для этого сектора, включают они какие-то меры в пользу авиакомпаний или нет. Après, nous avons le secteur automobile avec 8 milliards. Ну, дальше идет автомобильная промышленность, 8 миллиардов. Et alors, il est intéressant de voir que le tourisme fait quand même 40% du plan total. Интересно отметить, что туризм все-таки составляет более 40% от общей суммы этих мер. Après, on a deux postes qui sont d'ampleur relativement faible. C'est ce qui a été décidé pour le secteur des startups et des entreprises technologiques, 1,2 milliard, et ce qui a été décidé pour le secteur culturel, 1,3 milliard. Ну, дальше идут две позиции, которые относительно невелики. Это меры в поддержку стартапов и технологичных предприятий и меры в поддержку культуры. Au total, ce qui est donc prévu, c'est une dépense de 43 milliards et demi. То есть всего предусмотрено затраты в размере 43,5 миллиардов. Et donc, on voit qu'en combinant l'aide sectorielle et les mesures d'urgence, on arriverait entre 3,6% et 4% du PIB. И если мы объединим и отраслевые меры, и меры срочной помощи, это нам дает 3,6% ВВП. On est donc très loin des 14% qui ont effectivement été annoncés par le gouvernement. Что мы очень далеки от тех 14%, о которых говорило правительство. Alors, même si on estime que les mesures d'urgence pourraient atteindre les 50 milliards en réalité. Даже если считать, что вот эти срочные меры могут составить в реальности 50 миллиардов. On serait à ce moment-là autour de 5% du PIB. Ну хорошо, тогда это будет составлять 5% от ВВП. Et donc, on voit qu'en matière, je dirais, d'aide directe, l'effort fait par la France reste, par exemple, très inférieur aux sommes qui ont été inscrites dans le budget de l'Allemagne le 3 juin dernier, uniquement pour les mesures de relance directe, 130 milliards. И тогда мы видим, что вот эти меры, прямые меры по восстановлению экономики, записанные в бюджет, остаются очень низкими по сравнению с тем, что записано в бюджет Германии только на прямые меры помощи экономике в размере 130 миллиардов. Alors, il y a aussi, et il faut en tenir compte, le manque à gagner pour les finances publiques. Нужно также учитывать, что государственные финансы недополучат каких-то средств. Donc, vous avez sur la deuxième colonne les prévisions de recettes. Во второй колонке указаны прогнозы бюджетных поступлений. Puis, troisième colonne, les prévisions de recettes avec la troisième rectification. В третьей колонке прогнозы поступлений с учетом скорректированного в третий раз бюджета. Et évidemment, l'écart total. И, естественно, расхождение. La première chose qui est claire, c'est que la perte principale pour l'État vient de l'impôt net sur les sociétés. Понятно, что основная потеря государства происходит за счет чистого налога на компании. Moins 32 milliards et demi. Минус 32,5 миллиарда. La deuxième perte, je dirais, en valeur, c'est la perte sur la taxe sur la valeur ajoutée. Вторая позиция, по которой наблюдается значительная потеря по стоимости, это добавленная стоимость. Ce qui n'est pas étonnant parce qu'il y a eu une chute forte de la consommation pendant les 2 mois de confinement. Это неудивительно, поскольку произошло резкое снижение потребления на протяжении 2 месяцев самоизоляции. Et s'il y a une reprise assez sensible en mai
et en juin. И хотя в мае произошло также довольно значительное, и в июне довольно значительное восстановление, on reste en dessous des niveaux de janvier et de février. все равно мы остаемся на уровне ниже января и февраля. Donc au total, il y aurait une perte d'environ 66 milliards représentant 22% du budget. Так что всего потери составляют примерно 66 миллиардов, то есть 22,5% бюджета. Alors, ce choc budgétaire global sera important. Бюджетный шок будет очень значительный. Et compte tenu du déficit déjà présent dans la loi de finances, le déficit total devrait atteindre 11% du PIB. С учетом дефицита, уже заложенного в бюджет, общий дефицит должен составить 11% ВВП. La dette publique devrait atteindre entre 115 et 120% du PIB, compte tenu aussi de la rétractation du PIB en 2020. И государственный долг составит от 115 до 120% ВВП с учетом уменьшения ВВП в 2020 году. Alors, j'en tirerai 3 conclusions. Я сделаю 3 вывода. L'épidémie du Covid-19 et les politiques de confinement ont provoqué une crise économique mondiale. Эпидемия коронавируса и политика самоизоляции вызвали мировой экономический кризис. Mais cette crise est plus ou moins marquée en fonction de la durée du confinement. Однако этот кризис серьезен в большей или меньшей степени в зависимости от продолжительности самоизоляции. L'impréparation du système de santé français a obligé le gouvernement à imposer à la société et à l'économie un confinement de 8 semaines. Тот факт, что французская система здравоохранения была абсолютно не готова к такой ситуации, вынудил французское правительство заставить население и предприятия заниматься самоизоляцией в течение 8 недель. Ce qui explique que l'économie française soit parmi celles qui ont subi l'impact le plus fort de la crise du Covid-19. Что означает, что французская экономика находится в числе тех экономик, которые были в наибольшей степени затронуты последствиями кризиса коронавируса. Cette impréparation de la part du gouvernement français est d'autant plus étrange que la France avait établi au début des années 2000 un plan face à une épidémie d'un virus respiratoire, plan qui avait été confirmé en 2004-2005. Такая неготовность правительства, тем более удивительно, что Франция еще в начале 2000-х годов разработала план действий на случай эпидемии респираторного вируса, план, который был подтвержден в 2004-2005 годах. Et depuis 2015-2016, de nombreux responsables avaient d'ailleurs alerté ou cherché à alerter les autorités sur le fait que les mesures prévues dans le cadre de ce plan soit n'avaient pas été prises, soit étaient dégradées par une absence de crédit qui rendait, par exemple, le stockage des masques impossible. И с 2015-2016 года многие ответственные лица привлекали внимание правительства к тому, что меры, предусмотренные в рамках этого плана, либо не были осуществлены, либо были осуществлены в недостаточной степени по причине отсутствия финансирования, например, хранения запасов масок. Donc, le choix de 8 semaines de confinement a été un choix qui a été contraint. Ce n'était pas le choix qui était le plus rationnel possible. Так что эти 8 недель самоизоляции были вынужденными. Это был не самый рациональный выбор. Deuxième point, c'est que les réactions des gouvernements, et en particulier du gouvernement français, sont encore marquées par la sous-estimation initiale de cette crise. Другой момент. Реакция французского правительства, как и других правительств, в значительной степени
была порождена тем, что этот кризис изначально недооценивался. De ce point de vue-là, il est assez frappant, dans le cas de la France, de regarder l'écart important qui existe entre les déclarations officielles et les réactions de l'administration. В этом отношении очень интересно посмотреть на то расхождение, которое во Франции существует между официальной реакцией и реакцией администрации. Par exemple, le 16 mars, dans son allocution, le président de la République fait à l'évidence référence à une crise grave puisqu'il emploie à 7 reprises le mot de guerre. Ну, в своем заявлении от 16 марта президент Франции, видимо, понимает, что речь идет об очень серьезном кризисе, поскольку он 7 раз использует слово «война». Dans le même temps, que ce soit les services officiels ou que ce soit des instituts de recherche indépendants, tous vont minimiser le choc du Covid-19 à peu près jusqu'à la fin du mois d'avril. И одновременно с этим официальные власти, администрации и даже независимые исследовательские институты минимизируют последствия COVID-19 практически до конца апреля. Et donc, nous avons vécu, en tout le cas en France, dans une situation, je dirais, de schizophrénie discursive entre un gouvernement, un président qui nous disait « la situation est très grave » et une administration qui, à l'évidence, n'avait pas pris la pleine mesure de cette situation. Так что во Франции мы жили в ситуации дискурсивной шизофрении, когда президент нам говорил, что ситуация очень серьезная, а администрация, судя по всему, не в полной мере это поняла. Ajoutons à cela le fait que l'administration est restée extrêmement rétive aux initiatives qui pouvaient être prises dans la société. Отметим при этом, что администрация относилась с очень большой опаской к тем инициативам, которые могли приниматься обществом. Je vous donne juste un exemple dont j'ai discuté avec plusieurs professeurs de médecine parisiens. Один пример, о котором я разговаривал с рядом французских профессоров медицины, парижских профессоров медицины. Les hôpitaux qui ont une fonction. Alors, il faut savoir qu'en France, il y a 3 types d'hôpitaux. Il y a les hôpitaux publics qui dépendent de la PHP. Il y a les hôpitaux qui ont une tâche de service public, mais qui sont privés. Et il y a les cliniques privées. Ну, нужно объяснить, что во Франции существует 3 типа больниц. Больницы государственные, больницы частные, но которые как бы приравнены к государственным с точки зрения услуг, которые они оказывают, и полностью частные больницы. Les hôpitaux privés, mais qui sont à tâche de service public, n'ont été mobilisés que 3 semaines après le début de l'urgence sanitaire. Так вот, эти частные больницы, которые как бы оказывают услуги общегосударственного характера, были мобилизованы для борьбы с эпидемией только через 3 недели после начала чрезвычайной санитарной ситуации. Les cliniques privées n'ont pas été mobilisées. А частные больницы вообще не мобилизованы. Ce qui veut dire que dans le même temps où le gouvernement organisait à grands frais des transferts de malades par trains spéciaux ou par avion, soit en province, en France, soit vers l'étranger. То есть правительство тратило огромные средства на перевозку больных специальными поездами или самолетами, либо в провинцию, либо даже за границу. Il y avait des lits en secteur d'urgence qui étaient libres, qui n'étaient pas utilisés dans les cliniques privées. А при этом в частных больницах, в отделениях реанимации были свободные койко-места. Donc là, il y a bien eu, je dirais, une incompétence organisationnelle de l'administration. То есть тут как раз наблюдалась некомпетентность администрации на уровне организационном. Et
cette incompétence organisationnelle, elle se retrouve aussi dans le secteur économique, avec le fait que le gouvernement prend des mesures qui sont plutôt positives, mais qui sont appliquées avec beaucoup de retard et avec beaucoup de difficultés par les administrations. И эта организационная некомпетентность наблюдается также на уровне экономики, потому что правительство принимает очень положительные, позитивные меры, но они применяются с большим запозданием и недостаточно эффективно администрацией. Enfin, le troisième point, c'est que l'incertitude qui plane sur un possible retour de l'épidémie à l'hiver 2020-2021 Неопределенность относительно возможного возврата эпидемии зимой 2020-2021 года est un facteur de risque important et il va impliquer une réaction des États qui soit appropriée. это важный фактор риска, он предполагает соответствующую реакцию со стороны государств. On voit déjà que ce risque pèse sur les comportements d'investissement des entreprises et sur les comportements de consommation des ménages. Мы видим уже, что этот фактор воздействует на поведение предприятий с точки зрения инвестиций и на поведение домашних хозяйств с точки зрения потребления. L'investissement dans les entreprises est sans cesse retardé. Инвестиции на предприятиях постоянно откладываются. Aujourd'hui, il y a assez peu d'investissements qui soient annulés, mais il y a environ 40% du volume des investissements qui est retardé. Сегодня достаточно мало инвестиций полностью аннулируется, но примерно 40% объема инвестиций откладывается. Et évidemment, cela va peser sur la capacité de reprise de l'économie française. И, конечно, это будет лежать тяжелым бременем на способности французской экономики к восстановлению. Et quand on regarde la consommation des ménages, on voit que le taux d'épargne des ménages a bondi de 16% à 23%. Если посмотреть на потребление домашних хозяйств, то мы увидим, что процент сбережений домашних хозяйств увеличился с 16 до 23%. Et donc, évidemment, cela pèse sur la reprise de l'économie française dans le fait qu'elle ne peut pas être tirée par la consommation tant que le gouvernement n'aura pas pris des mesures suffisantes afin de rassurer les ménages. И, конечно, это оказывает негативное воздействие на восстановление французской экономики, будет оказывать до тех пор, пока правительство не примет меры, которые смогут в достаточной степени успокоить домашние хозяйства. C'est ce qui me rend pessimiste à l'heure actuelle sur les projections qui sont faites sur le deuxième semestre 2020 et sur l'année 2021. Так что я pessimistično отношусь к прогнозам относительно второго семестра 2020 года и 2021 года. Alors, je me trompe peut-être que le gouvernement va annoncer de nouvelles mesures début septembre qui vont changer cette situation. Может быть, я ошибаюсь, может быть, в начале сентября правительство объявит о каких-то новых мерах, которые эту ситуацию изменят. Mais pour l'instant, nous sommes dans une situation où l'ampleur des risques va peser très lourdement sur le processus de reprise de l'économie française. Но пока мы находимся в ситуации, в которой масштаб рисков будет оказывать очень серьезное воздействие на процесс восстановления французской экономики. Je vous remercie. Спасибо. Мы видим, что кризис носит выраженный структурный характер. Nous voyons que c'est une crise structurelle. Из опросов предприятий мы видим, что в каких-то отраслях наблюдается глубокий провал, но в некоторых отраслях даже рост наблюдается. Et on voit aussi que dans certains secteurs, il y a une chute vertigineuse, alors que dans d'autres secteurs, il y a même une certaine croissance. Ну, все знают, что очень сильно провалились авиаперевозки и туризм, например. Bon, bien sûr, tout le monde sait que le transport aérien et le tourisme ont subi
grande chute. А выпуск в медицинской промышленности и фармацевтике, наоборот, заметно вырос. Alors que la production a considérablement augmenté dans l'industrie pharmaceutique et médicale. А есть ли какие-то еще неожиданные процессы в отраслях, о которых стало известно во время этого кризиса? Est-ce qu'il y a d'autres processus inattendus dans d'autres secteurs que l'on a vus pendant cette crise? Спасибо. Merci. Alors, deux indications. Два таких указания. Le secteur du bâtiment a été très touché par la crise en France parce que à peu près 90% des chantiers ont été interrompus. Во Франции строительство было очень затронуто кризисом, поскольку были остановлены примерно 90% строек. Et la raison n'est pas simplement administrative. И причина тут не просто административная. La raison, comme d'ailleurs dans d'autres activités, c'était la crainte des propriétaires de l'activité d'être tenus pour responsables de cas de contamination. Как и в других секторах, причина заключалась в том, что хозяева этих строек очень боялись, что их будут считать ответственными в случае, если кто-то заразится вирусом. En effet, si des contaminations ont lieu dans le cadre de l'activité d'une entreprise, Если имеются какие-то случаи заражения в рамках деятельности предприятия, la responsabilité en incombe, de par la loi française, aux propriétaires de l'entreprise. то по французскому закону ответственным является владелец предприятия. Alors, aux propriétaires ou aux gestionnaires, cela dépend du type d'entreprise. Владелец или управляющий, это зависит от типа предприятия. Mais il y a de toutes les manières une responsabilité de la direction des entreprises. В любом случае ответственность несет руководство предприятия. Si cette contamination donne lieu à des cas mortels, cela veut dire que la direction des entreprises pourra être conduite devant les tribunaux par les familles des personnes décédées. И в случае, если в результате такого заражения будут наблюдаться смертные случаи, то руководство предприятия может быть привлечено к судебной ответственности семьей умерших. C'est ce qui explique que l'arrêt des activités a été en fait plus important que ce que prévoyait le gouvernement. Именно по этой причине масштаб прекращения деятельности был гораздо больше, чем то, что предусматривало правительство. Le gouvernement anticipait que la chute dans le bâtiment serait de l'ordre de 50%. Правительство предвидело, что спад в строительстве составит около 50%. Et il a été extrêmement surpris, justement, par une chute de cette importance de 90%. И было исключительно удивлено таким масштабом спада 90%. Donc, oui, bien sûr, cette crise résulte des directives des gouvernements. Так что да, конечно, этот кризис является результатом правительственных директив, mais pas uniquement. но не только. Il y a eu aussi des décisions particulières qui ont été prises. Были также приняты конкретные решения. Et puis, il y a aussi, et il faut le dire, dans le cas d'une économie comme l'économie française, qui dépend de chaînes de valeur complexes, И не нужно забывать, что в случае такой экономики, как французская, которая зависит от сложных цепочек ценностей, l'interruption même partielle des importations et des exportations. здесь сыграла также роль даже частичное прекращение импорта и экспорта. Trouvez-vous la distribution des aides publiques par secteur en France adéquate? Насколько адекватно распределение государственной помощи по секторам экономики во Франции? Pourquoi l'État investit 2 fois plus dans le tourisme que dans l'industrie automobile, plus que dans l'industrie aérospatiale?
Почему государство инвестирует в 2 раза больше в туризм, чем в автомобильную промышленность или в аэрокосмическую промышленность? Quels sont les motifs? Contribution au PIB ou des considérations sociales? И какие тут мотивации? Это вклад в ВВП или же социальные соображения? Merci. Très clairement, des considérations sociales sont déterminantes ici. Конечно, тут решающими являются социальные соображения. Je l'ai dit, le secteur du tourisme est un très gros employeur en France. Во Франции сектор туризма обеспечивает очень значительный процент занятости. C'est aussi un secteur où les emplois sont globalement assez fragiles. Это также сектор, где занятость имеет такой очень хрупкий характер. En effet, l'essentiel des entreprises dans ce secteur sont des entreprises de petite taille et non pas de réserve financière. Основная часть предприятий в этом секторе – это малые предприятия, и у них нет достаточных финансовых резервов. Et donc, le gouvernement a craint un effet sur le taux de chômage massif s'il n'aidait pas ce secteur. И правительство испугалось, что будет очень резкое повышение уровня безработицы, если оно не поможет этому сектору. Mais il y a un autre problème qui se pose quand on regarde les aides qui ont été faites à l'automobile ou au secteur aéronautique. Но тут есть и другая проблема, если посмотреть на помощь, оказанную автомобильной или аэрокосмической промышленности. Dans les secteurs industriels, le gouvernement peut agir de 2 manières, soit en apportant directement de l'argent, soit en consentant des prêts qui sont des prêts à des taux d'intérêt extrêmement faibles. В секторах промышленности правительство может действовать 2 способами. Либо давать просто деньги, либо предоставлять кредиты по очень низким ставкам. S'il apportait des subventions, se poserait alors le problème de la montée au capital de l'État. Если бы правительство давало субсидии, тогда стала бы проблема получения правительством доли в капитале предприятия, получения государством доли в капитале предприятия. En effet, on a beaucoup reproché au gouvernement français lors de la crise de 2008-2009 d'avoir donné de l'argent aux banques sans être monté au capital de ces banques. Во время кризиса 2008-2009 года французское государство очень много упрекали в том, что оно давало деньги банкам, не входя при этом в их капитал. Et le gouvernement, visiblement, a peur de cette montée au capital dans les entreprises. А правительство, судя по всему, боится войти в капитал предприятий. C'est-à-dire qu'il craint idéologiquement de se retrouver dans une situation où, d'une part, il assurerait une partie du salaire des salariés à travers le système de chômage partiel, et de l'autre côté, il deviendrait, si ce n'est le propriétaire, mais disons un des propriétaires majeurs de l'économie française. Боится, судя по всему, ситуации, где, с одной стороны, будет оно платить в значительной степени зарплату работникам предприятий через механизм частичной безработицы, а с другой стороны, окажется одним из крупнейших собственников французской экономики. Alors, c'est une crainte qui est largement de nature idéologique. Ну, это опасение носит в значительной степени идеологический характер. On pourrait tout à fait imaginer la création d'agences pour gérer justement ces propriétés de l'État. Вполне можно было бы представить себе создание какого-то агентства для управления этой собственностью государства. Par exemple, un fonds d'intervention de l'État pour les petites et moyennes entreprises dans lequel l'État s'engage à conserver pendant 5 ans ou 7 ans cette part de capital qu'il a acquis à travers des subventions, quitte à les remettre au marché au bout de 5 ans ou 7 ans.
Например, фонд поддержки малых и средних предприятий, в отношении которого правительство обязуется сохранять эту долю в капитале предприятия в течение 5 или 7 лет, через 5 или 7 лет, может быть, снова выпустить ее на рынок. Donc, il n'y a pas réellement d'obstacle technique, mais il y a à l'évidence un obstacle idéologique. Так что тут нет на самом деле технических препятствий, но есть препятствия идеологические. Alors, ce qui est intéressant, c'est de voir que l'État allemand, lui, n'a pas le même type d'obstacle idéologique. Интересно отметить, что у немецкого государства, судя по всему, нету такого рода идеологических препятствий. Quand le gouvernement français accorde 43 milliards d'euros en argent frais, en subvention aux entreprises, Потому что когда французское государство дает 43 миллиарда предприятиям в виде субсидий, le gouvernement allemand, lui, prévoit d'en accorder 130. немецкое правительство предполагает выделить им 130 миллиардов. Bon. Est-ce que cette barrière idéologique va se maintenir? Est-ce qu'elle ne va pas évoluer d'ici les mois qui viennent? On le verra. Мы увидим, как будет в ближайшие месяцы развиваться этот идеологический барьер, что с ним будет происходить. Mais pour l'instant, c'est bien le deuxième problème, à côté évidemment de la question sociale qui a beaucoup joué dans la répartition des subventions aux différents secteurs. Но пока это действительно значительная проблема наряду с проблемой социальной, которая привела к вот такой форме распределения между разными секторами, которая сейчас наблюдается. Merci. Я бы со своей стороны хотел два очень коротких комментария по поводу доклада Жака, если можно сделать. Deux petits commentaires sur l'intervention de Jacques. По поводу статистики. Concerne la politique. Мне представляется, что проблема статистики смертности, Concerne les statistiques. она всегда будет стоять таким образом, и все равно речь пойдет о двух вещах. Это будут все-таки не точные статистики, а оценки. Donc, il posera toujours, car il y a deux aspects. D'abord, il y a les imperfections des estimations. А вторая история заключается в том, что самое главное, эта статистика должна обеспечивать сопоставимость. Пусть это будут какие-то погрешности, но они должны быть то, что называется такими вот постоянными, они должны обеспечивать сопоставимость данных. Это самое главное. Et puis le plus important, c'est que ces statistiques doivent assurer la comparabilité des données. Peut-être il y aura des erreurs, mais ce n'est pas le plus important. Le plus important, c'est la comparabilité. В частности, чтобы не возникало вот такое рассогласование, когда наши данные по смертности не признаются, по сути дела, ни Европой, ни Америкой, в связи с тем, что мы используем, соответственно, патологоанатомическую экспертизу для результатов, что не очень признается. Pour qu'il n'y ait pas de différence, par exemple, quand nos données sur le nombre de décès ne sont pas reconnues ni par l'Europe ni par les États-Unis, parce que nous utilisons les données des expertises médico-légales, alors que les données des autopsies, en fait, alors que ce n'est pas reconnu ailleurs. В результате не очень доверяют статистике нашей. Et donc, ils ne font pas confiance à nos statistiques. Второй комментарий касается готовности вот, во Франции к эпидемии, к пандемии. Le commentaire concerne est-ce que la France est prête à l'épidémie ou pas? Хотя были выполнен целый ряд работ, и система, как вы сказали, Жак, в 2004-2005 году в существенной степени была ориентирована на пандемию. Il y a eu un certain nombre d'études et le système en 2004-2005 prenait en compte le risque de pandémie. Я вижу, что эта проблема на самом деле гораздо более серьезна, потому что это касается вообще всей системы мирового здравоохранения, в том числе системы Всемирной организации здравоохранения ВОЗа.
Je pense que c'est le problème plus sérieux car il concerne tout le système de santé publique au monde, y compris l'Organisation mondiale de la santé. Как известно, с начала 2000-х годов ВОЗ готовился именно к развитию своей системы в плане борьбы с массовыми инфекционными заболеваниями, пандемиями в том числе. Depuis le début des années 2000, l'OMS se préparait à développer son système de lutte contre les maladies infectieuses, y compris contre les pandémies. Были проведены две крупнейших конференции на эту тему с участием почти 150 стран. Ils ont fait 2 très grandes conférences sur ce sujet où presque 150 pays ont participé. К 2008 году была сформулирована концепция так называемого единого здоровья, One Health. Vers 2008, ils ont formulé le concept de la santé unique, One Health. Как раз которая увязывала проблемы возникновения эпидемии, которые приходят к нам из окружающей среды, ну вот то, что, собственно, мы имеем сейчас с ковидом. Donc, qui prenait en compte le concept d'une épidémie qui vient de l'environnement, ce qui est le cas du COVID-19. Но после финансового кризиса 2008 и 2009 годов, как известно, вся история перевернулась, и Всемирная организация здравоохранения оказалась не исключением, и это сказалось, конечно, и в национальных политиках, в результате чего проблема готовности к эпидемиям ушла просто на второй, а то и на третий план. Mais après la crise financière de 2008-2009, la situation s'est renversée et l'OMS et aussi les systèmes de santé nationaux ont perdu leur priorité. В связи с этим, мне кажется, что просто та идея, которая была еще в начале 2000-х годов выдвинута, о так называемых compound crisis, то, что в Организации экономического сотрудничества и развития, в частности, был большой доклад Emerging Risks in 21st Century. Вот эта идея готовности к комплексным кризисам, она должна, мне кажется, получить дальнейшее развитие. Et donc, il me semble que l'idée qui existait au début des années 2000, l'idée des compound crises qui a été évoquée par l'OCDE, donc la préparation à ces crises complexes, cette idée doit continuer à être développée. Чтобы не происходила операция одной кризисной ситуации другой, как вот это имело место с пандемией. Вот сейчас это то, о чем вы говорили в отношении Франции, что справедливо в отношении других стран тоже. Pour qu'il n'y ait pas de crise qui se superimpose, comme c'est le cas aujourd'hui. C'est vrai pour la France, c'est vrai pour d'autres pays aussi. Это с одной стороны. А с другой стороны, мы видим, что кризис, с которым мы сталкиваемся сейчас, он тоже комплексный. Это не кризис пандемический в чистом виде, как справедливо было сказано, это кризис, вообще, скажем, такой социально-экономический кризис принятия решений в целом. D'autre part, nous voyons aujourd'hui que la crise qu'on a, ce n'est pas une crise purement pandémique, c'est aussi une crise complexe. C'est une crise sociale, une crise de prise de décision.